они на пару загнали колбаску. Ну, колбаска вроде для кошек, только там не написано, что с ней играться будут. Я думал, они ее есть будут. Сколько бы этих колбасок не давал, они с ними играются и загоняют. В основном, конечно, под диван. Но сегодня, вот видите, ради разнообразия, в виде разнообразия загнали под холодильник. Руна начала играть, тут подключилась Маиза, и все. Сделали так, как хотят хвостики. Ну, а я тебе повторю тезис, который я озвучиваю каждый день. Будь счастлив, человек, будь счастлив.